но в фишкой нашей команды всегда был литературный юмор. И свое выступление мы посвящаем людям, которые помнят времена общественного телевидения, всем, кто думал, что на заставке телекомпании «Вид» Борис Ельцин. Витя, стой! Витя, что это такое? Мы с ребятами вышли, как стоили сейчас шутку, номер, хэч, хэч, и погнали, Вит! Но я не вижу логики в вашем выступлении! А знаешь ли ты, Ярик, что мы самая логичная и оправданная команда этого фестиваля? Доказывай! Я так давно болен тобою. с ой, а я? Я неровно дышу к тебе. Ты просила уйти по-английски. Убирайся отсюда, слава богу, что Артём закончил Ведь Витя, стой! а что это такое? что медсестра, Петр Чех, Скорпион и Артем, и вот с вот этим мы выиграли чемпионство? Ты считаешь, что я не разбираюсь в юморе? Витя, нет. Ты не разбираешься в юморе, потому что ты бронелобый. В смысле я бронелобый? Витя, ты бронелобый. Что такое бронелобый? Витя, давай не будем сейчас выступление, надо сразу же номера показывать. Ты бронелобый. Витя, ты уже надоел. Андрей, подожди, что я про него понимаю? Тебе рассказываю, начинайте, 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 поехали! всем сказать, что в нашей стране вот такая медицина? Ну а что, другая, что ли? Объяви, сейчас покажу, какая. В операционной. Люка, зашиваем, да? Не вопрос. Зашивала, зашивала я дуну. <как> Но стоит ли это делать? Мужчина, ми просили вас розбудити фастові. Що вже фасто? Я розбужу. Що ще таке? Мені тільки вас будить. Ні, цілий вагон. То вони ж всі не сплять. Все, не треба нікого будити, я сам стану. То мені вже вас не будить. Ні. А кого мені будить? Нікого. Вже скоро Чанкой, а я так нікого і не розбудив. Заднюю. За <Старказы> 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 Допустим... А сейчас... А ну? Согласно которому, у каждого второго есть татуировка. Так вот на школе не исключение. Коля! Ага. А ты тут? Коля, Ага. Я тебя знаю ты давно. Ну? Да вот эти татуировки на леверусе, они что значит? Конечно. Давай. Вот это вера. А? Надежда, ага. бесконечность, ага. а не шоколадка. Семенович в церкви. Даже в ней случаются казусы. Представьте, солист группы Aerosmith настолько суров, что курит во время записи своих песен. Владельцам мобильных телефонов, такие как смартфоны, наверняка знакомая ситуация. Функция голосовой набор. Саня. Валентин. Саня. Валентин. Я говорю Саня! А я говорю Валентин. <Слыш>